to my flag and to the country it represents, I pledge respect and loyalty be for all the symbol of justice and freedom. Вот это новости. Судя по всему, среди нас завелась крыса. Засланный у тебя казачок. Лазутчик. А если только без жертв? Здравствуйте. Ну, здравствуйте, коль не шутите. Шутки в сторону. Шутки в сторону, согласен. Абсолютно серьезное нет, нет времени раскачиваться, нет времени нет на времени, как, как да Нет времени... Как же это надо говорить На раскачку. Времени. На раскачку, да, да, да. Ну да, да. что вы, что вы. Слова «ах, какого человека», понимаешь? вот я, к счастью, у меня мозг устроен так, что я всяких дебилов не помню, а вот хорошие цитаты задерживаются. Вы считаете, это хорошие цитаты, да? Я же ее не вспомнил. Вы мне подсказали, что нет времени на раскачку. Так он же ее повторяет из года в год. У него уже 25 лет нет времени на раскачку. Он же дегенерат. Животные просто. У меня и мои кошки больше мозга, чем вот у этого. Сатрап, он и есть сатрап его же идеи его действительно нету. Нету. Вообще нет времени. Бедники, 25 да. лет, господи, 25 лет. Да он же даже Брежнева переплюнул. Пересидент, я бы сказал. К несчастью, медицина сейчас очень далеко шагнула вперед по сравнению там, с 1982 годом. Ну, давайте, давайте не будем переоценивать российскую фармакологию. Давайте смотреть правде в глаза. Это хуйло будет здесь еще очень-очень долго. -очень... Да, кто знает. Есть такая наука в России, давняя очень, табакеркология и шарфиковедение. Знаете? А это работало в... Да ладно, в еще Сталин, так сказать, был адептом этой науки, помните, вот, собственно говоря. Не думая, что он своей смертью пошел в мир иной. Я и думал. Именно это я и полагал. Ничего удивительного. Но никто, ну не вы, не я не знаем об этом. Не знаем, конечно, не знаем. Это же скрывается все в архивах КГБ хранится, а они их не рассекречивают. А кто сказал вообще, что в архивах КГБ действительно правда написано? Вот там, это, это тоже, это тоже очень важное заявление. Поэтому замечание. правды никто никогда не узнает. Ну, ну, то есть я так понимаю правильно, ну, что вы... -то помрет и это. вы тоже может, вы это, тоже не -то из России, я, я так правильно понимаю, да? Может, меня даже наградят. посмертно. Я, я в Штатах живу, да. В Соединенных Штатах? Да, во Флориде. Я вас понял. Моя девочка, мне так жалко американцев. Прямо я не знаю. Бедные люди рабочие. -х -х! А это у меня аллергия на чушь. Да ну, вот у меня пропуск в Пентагон есть. Сейчас вам покажу. Круто. Да. А зачем? Или не надо мне показывать, он не интересен. Он вам все покажет! Мы вам ничего не позволим показывать! Замолчите! Мы Давай. вам сами все покажем! Ну хорошо, не буду. А зачем вам пропуск? Зачем вам пропуск в Пентагон? Ну, мне же надо иногда с союзниками общаться. Пока еще союзник. Ну, то есть вы, вы военный, условно говоря. Да? Ну, условно, вообще военный. Вообще рыбак, да. Военный рыбак, скажем так, да. Рыбак это ко мне. Военный никому. А вот у меня нас, так сказать... На грани вот этих двух видов деятельности человека, рыбалки и войны... У меня, меня классно развитое воображение, я не понимаю, о чем вы говорите. Ну так. Вы ловите бандитов на воде. О, молодец. Я да, даже я бы так не сформулировал, вот как красиво. А горите воображение ваше, у вас не развито. Что? Я сказал, что хорошо. Это а, хорошо, разве это, да. Я сразу ну, прям, ну, вы типа Косгард э, или что-то в этом духе? Ну, типа, да. Береговая охрана. Ну, это, да. Да. блин, круто. Да. Здорово. Да. А где, ну, в, в какой акватории? В Сахаре. В Африке, в смысле? Ну. А западнее, ближе к Ливии, южный ветер из Африки устремится к нашим врагам, и в глаза им пыль, пыль, пыль. По песку прям на По песку прям на весла. Зачем же на Зачем же прям на веслах? 21 век, вы же сам сказали. На моторе. О, на воздушной подушке. Ну тогда уж давайте еще пофантазируем. На пескомете. Ну если Сахара... И вообще шикарно, пескомет, вообще шикарно Я, даже, пескомет, я пескомет, даже, завидую, даже завидую вашему воображению. Хотелось бы да, услышать ваше отношение... К политике Дональда Федоровича вы голосовали? А, голосовали это... голосовали а, за него? Нет, у меня еще нет права голосовать, но я, если бы я голосовал, я бы проголосовал бы за него, да. Если бы я знал, что он начнет делать после того, как он станет президентом, я бы за него не голосовал. Вот, вот так. А я подозревал, честно, не могу сказать, что я знал, но я подозревал, что так и будет то он начнет заниматься какой-то вот ересью просто. Ну, по-моему, у человека просто болезненная форма нарциссизма. Вот вот болезнь. что Павлин, который перед гражданином Си распустил свой хвост. а Так еще было перед кем распускать. Так они так с этими распущенными хвостами стоят, а пока, ну, бизнес вот потихонечку, если бы только бизнес. Все же это приведет... Я понимаю, что внутренняя политика США для жителей Соединенных Штатов, она приоритетна. Причем э, приоритет ее значительно превышает э, международную политику ну, просто на голову. Но тем не менее, что его влияние Ой. на международную политику сейчас приведет к тому, что и в США, э, как это по-русски, на Пареловке будет. Ну, я не знаю, как заменить на русском языке это слово. Я, ну, не, я не, не очень, ну, как бы сказать, не очень будет и в США, внутри, в экономической жизни. Конечно, ну, конечно, ну, слушайте, ну, S&P рушится там, ну, все, все, все рынки падают, ну, это закономерный итог. Ну, так вот, вот. И, и у меня есть абсолютно точное объяснение, для чего и почему это. А ну-ка, мне даже интересно, честно, как вас зовут? Меня зовут Александр, Саша. А, у меня высшее экономическое образование. А американская или же. или не американская? Нет, высшая школа экономики. Ух ты! Так это ж ФС... филиал ФСБ. Нет, да, да. Нет, вообще даже близко нет. Значит, к вам вербовочный подход не осуществляли. Ну ладно, продолжите. Ко мне не надо, я и так с ФСБшниками работаю. У меня бизнес а, в России вот, связан с ФСБшниками. Вот видите, вот видите как. Меня здесь вербовать, это что Так я ж об этом и говорю. Ну, ну, продолжайте я по поводу. Я сам кого хочешь, завербую. Вот. Смысл какой? Того, что сейчас происходит. Трампу нужно обнулить, обнулить ключевую ставку. Потому что ему нужно очень дешево в ФРС продать госдолг. Ну, я понимаю. Желание, Жел... нет... желание похвальное со стороны Трампа. Для, ф... ФРС, для ФРС, не ФРС не очень. Не у ФРС нет варианта не купить этот долг, потому что ФРС предназначена для того, чтобы всегда приходить на выручку, которые стоят у власти покупать все их долги под те проценты, которые сейчас, ну, под, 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 под процент ключевой ставки, да, mm -hmm. условно говоря, а, платить. Проценты. Ну, вы же знаете, там триллионы, там много десятков триллионов, там больше трех, больше 30 триллионов долларов, да, в госдолг США. Да, да. И по всем этим обязательствам Соединенные Штаты выплачивают гигантские, колоссальные суммы просто в обеспечении этого долга. А деньги печатать-то не сильно хочется. Ну, сегодня что 21 век, сегодня же можно деньги делать и электронными, вы же это тоже понимаете. А, слава богу, что э, Соединенные Штаты – это страна, в которой достаточно хорошие продвинутые экономисты. Это пока. Которые, Меня... которые понимают, mm. что если сейчас запустить э, печатный станок, да, как вот эта вертолетная раздача была в Ковиде, mm. да, при mm. Байдене. Во время Ковида. Вообще жопа она станет полная. Знаете, пока Соединенные Штаты и доллар были главной резервной валютой на планете, то этого можно было ну, не опасаться. Когда... Почему были? Ну, потому что, к сожалению, для Соединенных Штатов сейчас активно продвигаются валюта Китая, Юань. Многие южноамериканские, африканские партнеры Китая уже заключают договора об оплате в юане. А это сдвигает доллар с его позицией. Сдвигает. Много, много государств, много ли есть на планете Земля государств, которые выпускают бонды в юанях? Я не буду с вами спорить, но эта тенденция не хороша для Соединенных Штатов. Действительно, доллар еще есть главной резервной валютой, но с политикой Трампа это может измениться. Это какая-то очень большая игра, на которую у меня пока мозгов не хватает. А скажите, а вот вы сказали, что ваш бизнес связан с ФСБ. Могу ли я спросить, чем вы занимаетесь? Да, пожалуйста, без проблем абсолютно. Я некоторые вещи по своим обязательствам не могу моя организация занимается обслуживанием инженерных сетей. канализацией, снабжением, котельное оборудование. В Соединенных Штатах. Нет, в России. В России. А, вы просто живете в США, а бизнес у вас в России? Здесь тоже есть бизнес, но совершенно другое направление. А как обслуживание котельных систем связано с ФСБ? Это все происходит на пограничных заставах Федеральной службы безопасности. А вы обслуживаете э, части военных? Да нет, мои работники, ну, ва мои работники. Ваше предприятие обслуживает части военные, да? Да, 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 именно так. Ага, вот оно что. А как у с такой жизненной позицией, которая, в принципе, идет в разрез, как мне кажется, с официальной позицией да. московской? Да. Да, Дарья, 100 гривен. Разом mm -hmm. до перемоги. Я в этом, ну, в этой серии я уже там достаточно давно, еще до начала, скажем, прям войны, да, еще до 2014 -го года я занимался. Mm -hmm. Вот. И у меня там э, очень много хороших ну, человеческих отношений просто. А да? бизнес-бизнесом. -бизнес -бизнес но люди, людей же никто не отменяет. Просто обычные хорошие человеческие отношения. И мне звонят ребята и говорят: Сань, ну сделай, а. Ну понятно, это инженерная составляющая. Но я думаю, что в да. России достаточно много людей, которые хотели бы вас заменить на поприще обслуживания котельных энергетических систем на бюджетные деньги. Нет. Ни одного такого человека нет. Очень интересно. Честно, вы меня ставите в тупик подобными утверждениями. Они идут в разрез с логикой. Да, я знаю. Но это так. Очень странно. А как ваше... А, ры, рынок рынок обслуживания инженерного оборудования вообще в целом в госзаказе? Да, мы сейчас берем, ну, просто весь в госзаказ. Детские садики, школы, ну, там ну, не знаю, вот все, да, везде, где есть Коммуникация инженерная есть везде. Там э, сумасшедшая конкуренция и да. маржинальность этого бизнеса, там типа там 5-7%. Что-что не услышал последнюю фразу. М маржинальность. А, а, я понял. Э -э я понял. Ну, то есть доходность его не, процент, невелика. Гораздо ниже, чем просто сейчас можно деньги на депозит. Но, но, но это же госзаказ, а учитывая распространенность системы, э, ну, скажем так, коррупционных схем в, в сфере госзаказа. Нет, нет. Я ни разу ни одному ФСБшнику не дал, ни одного. Ну, как же вы с ними дружите? С ФСБшниками дружить, иначе нельзя. Дружище печенью. Печенью. Бедная ваша печень. Могу себе представить количество переработок? Ну, слава богу, она у меня тоже хорошо функционирует. Ну, смотрите, осторожно, О, с печенью. И в новые, там вот этот рынок. ПСБшного обслуживания достаточно большой, он там сотни миллионов рублей. Так давайте вступите да. в сотрудничество с органами э, разведывательными Соединенных Штатов. И вместо того, чтобы просто в чат рулетки сейчас вот обсуждать какие-то глобальные мировые проблемы, давайте будем вместе э, делать из России что-нибудь положительное. А... Та информация, которую я обладаю, абсолютно нахрен никому не интересна. Ну, это вы так думаете, а разведывательные органы... Это разведывательные органы собирают любую информацию, и вы, наверное, это тоже знаете. Любую, конечно. Потом ее приходится верифицировать. Это э, кропотливая, очень, очень кропотливая и противная работа, но тем не менее. ну, согласитесь, это. Я так. не знаю. Ну, наверное, да, наверное, да. Но. Информация, которую знаю я, она никому не нужна. Может, открыть Google карты, и вот я знаю примерно столько же, сколько знаю. Ну, Google карта начиная с 2022 -го года, они, в общем-то, тоже не отличаются особенной достоверностью. Это я вам о собственного опыта говорю. Песочный, ну, песочного быть. рыбака. Слушайте, ну у меня нет каких-то там знаний, которые могут быть кому-то интересны. А как реагируют на ваши жизненные принципы? ну, которые вы сейчас, по крайней мере, излагаете в разговоре со мной, ваши э, товарищи, которые служат э, правительству России, ну, ФСБшники? Они никак, никак не реагируют, они больше со мной не общаются. А, то есть они вам уже... Это такие товарищи, которые уже больше не товарищи? Это те люди, у которых не должно быть таких людей, которые, как, ну, как я, которые живут. Да, в я тебя. вас понимаю, понимаю, о чем вы говорите. То есть, ну, это... Они вынуждены это делать. Я их прекрасно понимаю. Оправдываете, значит, да? Я оправдываюсь. Нет. Оправдываете их предательство. Да, да, да. Да, я, я, я их оправдываю. Да нет. вы прям Божий человек, я не знаю. Руку подставите, небось. Да, Хер его знает. Да пошли не в жопу. <laughs> Тоже вариант. Мне этот вариант больше нравится, чем э, ваша попытка оправдать их предательство в дружеских отношениях. Я хочу в это верить. Это страусинная тактика. Да, засунул голову в песок, пускай будет, как будет. Как вы можете... О, стоп, один, ну... А как вы можете спрогнозировать э, дальнейшее развитие событий в Восточной Европе? Я имею в виду Украину, Россию, ближайшие страны, страны Балтии, Молдовы. Нет, ну, во-первых, за границу... Ленинградской, Псковской, Сломоленской области. Дом. Ну, нету у Путина яиц. Только что он туда сунулся. Вы знаете, меня бомбят каждый день. А вы где живете? Город Харьков. А вы знаете село Каменная Яруга? Ну, конечно. А я там 15 лет каждый день. Что, что вы там 15 лет? Летом по три месяца жил. Родственники ваши из Украины, да? Дом там в камере. Родительский дом. А, баб... Отца бабушки. Только Ростов... вы тоже харьковчанин. Иван Нет, я Ленинградец. Родились я в Ленинграде. В Ленинграде, но у меня из родственников прямых в Ленинграде, ну, в Питере мама, двоюродные сестра. А в Харькове, в Загорожье, в, Днепр, в Днепре, в Одессе. В каждом городе. Ну, в каждом. Но у меня больше родственников в Украине, чем у Вы когда на летние каникулы приезжали в Харьковскую область? Вас же называли? Кто? Ну пацаны, так, пацаны Нет, пац... ты не кацапам, Ну, кацапам. какая разница? Это не принципиально. Я просто к чему это спросил. Я-то в детстве тоже ездил к родственникам своим. Они у меня на Кубани живут. Тетка моя, ну, старшая сестра, причем сильно старшая сестра моей матери, она хотела убежать от голода в 30-х. И убежала по своей глупости на Кубань, где тоже был неслабый голод. Но она там и осталась жить и прожила на Ставрополе всю свою жизнь. И я когда летом к ним приезжал, ну, послушайте меня, приехавшего из Украины приехавшего в Российскую Федерацию, в Ставрополь, ну иначе же как мы понимаете? Потому что русифицированный. Ну, русифицированный же Харьков. Ну, это никто никого в жизни никогда бы сказал. Не, ну это же в шутку было. И меня не, было слов. Да, я даже честно говоря, таких шуток не помню. Ну, называли, называли. Ну, потому что же, ну, Харьков, был русифицирован крепко. ну, действительно. А вы в Харькове где живете, реально? Что-что? Территориально в Харькове где живете, в каком районе? На Салтовке, метро студенческое. На Салтовке? Метро студенческое. Да. да. у тети там у Ленки, короче, на Салтовке. Да, Салтовка, Салтовка хорошо да. так потерпела. А тетя Надя у меня на Гуданово живет, на Пушкинской. Да, я знаю, где Гуданово, возле, возле политехнического института. Да. Да, большой, большой участок земли, много корпусов в Харьковском политехнике. Там я первое образование получал. Я очень люблю слушать Чегракова. Козел он, Чеграков. Он поддерживает войну против страны, в которой... Друзья, вот я здесь категорически не, не, не принимаю вот этот тейк. Творчество человека и его политическая позиция никак не должны быть связаны. Знаете, Харьков его сделал э, известным, реально. Питер добавил... Потому что она была на Сумской. Так вот я к чему говорю, что я иду по Сумской, я слушаю это. Нет, вещь. я не знаю, я не разделяю это. Это тезис из области э, спорта вне политики, но ну, не вне политики. Понимаете, в чем дело? Россия... Окей, не... смотрите, Подождите, я сказать, не закончу. Дать, дайте, Овечки. Дайте, Овечки. Дайте, я, дайте я закончу. Да, подождите. Я, ну, я послушаю про Овечкина, но дайте я закончу мысли свои. Давайте. Почему Овечки. я не разделяю тезис про спорт вне политики и музыка вне политики? Это не так. Потому что противник э, Украины, ну то есть страна, которая нас уничтожает, пытается уничтожить э, много уже лет, э, она использует и спорт, и политику против нас. Поэтому заявлять, что спорт вне политики, она просто не имеет права, но это делает. И этот тезис я Таким слышу часто. Таким образом, песня Чигракова, которую он написал 30 лет назад, связана с его текущей вот этой вот, то, что он получает деньги за А мне так, просто да, неприятно да. слушать Чигракова, когда я понимаю, чем он занимается сейчас. И более того, не только Чигракова. Чиграков-то в Харькове не родился. Подождите. Очень, очень чи, огромный. Ну все. Чиж в, Харьков, в Харькове не родился, бог с ним. Я такой неприязни к нему не испытываю. Он родился в России, в каком-то там Дзержинске, где-то в... А вот а его, я его партнер по группе, харьковчанин коренной Саша Чернецкий, который сейчас живет там же, в Питере, и рассказывает э, тезисы э, про один народ и про неонацистов, это просто капец. Вся Украина прям кипит бандера. Ну хорошо, ну кипит Бандера, но ну, я вот киплю я Бандера. И что? Ну какое дело? Конечно. Какое дело Конечно. в Москве? Ну, в Москве-то какое дело? Кем я киплю? Нет, я не соглашусь с этим тезисом. А, творчество, которое было тогда, оно не должно быть привязано. Ну, не, ну, ну. ну. Ну, если мне неприятно ну, это слышать, понимая, что, это что я пара, слушаю, так я же никому не навязываю, я же свою точку зрения говорю. Я стою на своей точке да, зрения. Да, пожалуйста. Мне, Вы, нет, хотели то что -то, нет Вы хотели что-то рассказать и дали мне рассказать. Да, Овечкин. Овечкин да, Овечкин. Овечкин. Он же гениальный хоккеист. Ну, возможно, я в хоккее не очень разбираюсь, я больше по футболу. Он побил рекорд Воино-Грецки по забитым шайбам НХЛ. Это я читал. Да, это я читал. Поголовно все аналитики НХЛ они говорили, что рекорд Воино-Грецки побить технически невозможно, потому что когда играл Грецкий, забивали гораздо больше голов в каждом матче. Ну, ну что, ну, там, ну, там, ну хорошо, и Овечки, там, Овечкин, побил этот, Овечкин сделал, побил этот рекорд. Овечкин побил этот рекорд. Он гениальнейший спортсмен. И что? Он красавчик, он здорово. Но он же представитель он... Путина на выборах. Вот в этом отношении он конченый. Ну, и ну. Но спортсмен-то он при этом гениальный. и что? Ну, если гениальный спортсмен оказался говном. Ну, так же бывает. И нередко. Вот это именно тот случай. Но это не делает его говном как спортсмена. Ну что? Ну не делает. Я же этого и не говорю. Ну, человек-то он говно. Абсолютно без сомнения. Знаете, да. был какой-то фильм. А гениальный. Был какой-то фильм, кстати, российский. Я уж не помню, какой. Ну что-то типа День радио или День выборов. Ну что-то из этой серии. Это такой такой был. Что-то из этой серии. Так вот там персонаж актера Ефремова, О, проезжая, и... проезжая на автомобиле по бескрайней России, едет и любуется следующую тираду говорит, что. Смотрите, страна у нас какая, леса, горы, реки, озера, ну просто же красота невероятная. А народ какой у нас, народ какой, да, народ какой у нас. Одна беда, одна беда, люди говно. Ну вот так вот. И мне сейчас даже возразить нечего, когда случилось... Ну, а скажите, я еще один вопрос вам да. хотел задать, и все время мы активно Давайте. с вами беседуем, и я не, не все помню, что хотел спросить. Вы владеете украинским языком хоть в какой-то мере? А, я понимаю его, конечно. Но не говорите? А, Какую-то элементарщину могу сказать, да, но не владею. Вы считаете украинский язык языком или диалектом русского, как многие россияне? Это и это, это, это и украинский язык, причем все больше я вопросов. Это, я, это я больше вопросов не имею, но ну, просто мне часто доказывают россияне. Я понимаю, что вы россиянин, проживший э, большое время и в Украине, и в США, и, и имеете несколько отличную точку зрения от подавляющего большинства россиян, но тем не менее. И еще один вопрос. Дальше буду слушать вас. Как вы считаете, да. лично вы, э, Крым? Кому должен принадлежать? Украине. Теперь я вас слушаю. Какие вы хотите мне вопросы задать? Да хрен его знает. Да, наверное, никаких. Ну, тогда спасибо, Саша. Некоторые наши точки зрения не совпадают, но это нормально в обществе людей. Это, конечно, в и рождается. Вот. Не рождается, но не важно. Мы хотя бы слышим друг да, друга. что слушайте, это еще древние. Сказали. Да, древние. Я Спорь думаю, рождается. я думаю, что древние ошибались. Но иногда же я могу думать, что древние ошибались, правда? И вы можете так думать. Но... И вы скажем что, прямо, что, что? и скажем прямо, древние не всегда были правы. Земля же не плоская, в, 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 несмотря на то, что лоза это утверждает. Ну, пускай на своем кладу потихонечку плывет этот жалобный кайф. И все, и нормально. Ну, ну, все, спасибо. Он же никому не доказывает, что... Спасибо, Саша. Плотно. Спасибо. И все над ним ржут. Спасибо, Саша, за разговор. Я, честно говоря, скажу ну, вам, то, что, что мы там. в прямом эфире. Вас не ругает чат. Не ругает. Вовремя вы сказали. Ну, слушайте, да, пускай чат... Ругает, не ругают. Обычно, обычно, обычно чат э, э, к россиянам относится неположительным, не как говоря. Слушайте, ну значит, я произвел положительное впечатление ну, на. Ну, дай чат. Бог, дай Бог вам. Здоровья. Спасибо. Вам большое спасибо. Отличный диалог. На все добро Слава Украине. Героям слава. Дивно, дивно. Дивно, друзья, дивно.